Тополиный пух, жара, июль – это точно не про нас. У нас пух летает прямо сейчас, в мае. И у большого числа людей тополиный пух связан не с воспоминаниями о первом поцелуе, а с началом трудного и нелюбимого сезона. Аллергики закупаются каплями и таблетками, стараются реже выходить из дома и ждут дождя. После него на какое-то время можно дышать свободно. Растения проснулись после зимней спячки и стали бурно выделять в воздух пыльцу. Береза, сильный аллерген, уже цвела. За нею тополь, одуванчик, сирень и жасмин. Кому красота и аромат, а кому слезы и вынужденное затворничество. Регина Васильчук о весеннем аллергенном обострении. Привет, весна! Наконец-то запахло душистой сиренью в траве, то тут, то там сверкают яркие огонечки, дети собирают одуванчики, а аллергики чихают, чешутся, записываются к врачу. Весеннее настроение для нас, а для них весеннее обострение. Дискомфорт начинается тогда, когда вот солнце начинает светить, начинает все вот это цвести, все пахнуть, то есть особо резкий запах. Если, например, вам может быть пахнуть тот тюльпан, я начинаю, то есть мне это воняет, я его не переношу. Анастасия не любит весну уже 9 лет. Вот так спокойно гулять в парке вокруг деревьев и цветов может только во время или после дождя. Пасмурные пейзажи ее любимые. Есть возможность легко и глубоко дышать. Но при себе всегда все равно нужны таблетки. Ведь никогда не знаешь, когда снова запахнет весной. Наверное, скорее всего, еще со школы началось. Это в классе 4, тот момент, когда начали собирать там дети венки плести, там ажиотаж весь. На следующий день я пришла в школу вот с таким вот лицом красный, такой там бурый. Мы долго не могли понять, что это такое. Когда врачи обнаружили аллергию, Анастасия уже лежала в реанимации из-за осложнений. Диагноз – аллергия на одуванчики, липу и полевые цветы. Вот так с виду безобидные и милые растения вызывают тяжелую одышку и лишают обычных радостей. А как у всех весеннее настроение, все любят солнышко, цветы, а вы как вот так мимо все это проходит? Вот так вот. Где-то на природе кто-то шашлык жарит, тебе домой несут. Или в какое-то помещение, где можно спрятаться от этого. У жителей дома по Федько пройти мимо весны не получается, тем более, что тропинка от остановки ведет прямо к ней. Мы на улице Федько. Эта тропинка ведет от магазина «Фортуны» до магазина с символическим названием «Весна». Эту тропинку аллергики называют дорогой смерти. Почему? Потому что под ногами у меня тополиный пух, впереди цветет липа, и практически вдоль всей тропинки растет вот такая прекрасная душистая сирень. Кто бы мог подумать, что этот прекрасный запах может заставить кого-то задыхаться. Ну, красота действительно страшная сила. Белый, мягкий, невесомый пух повсюду, у бордюров, рядом с детской площадкой и в воздухе. А это уже район Балки, улица Юности. Видео нам прислали подписчики. Если присмотреться, видно, как в воздухе на фоне цветущей сирени летают пушинки тополя. Такая же ситуация и в Тирасполе по улице Шевченко. Но почему агрономы и экологи так любят эти деревья, если аллергики их боятся? Я всегда говорю и буду говорить, и защищать те же породы, ту же породу тополь. Тополь у нас пушит максимум 2 недели в году. Все остальное время он является самым лучшим фильтрантом воздуха для города. Он поглощает намного больше углекислого газа, пыли, чем другие породы. Поэтому тополя раньше и сейчас рекомендуется высаживать в зонах промышленных. Тополя, которые сильно пылят, посажены давно. В последние годы сажают другие породы. Но агрономы говорят, из 10 деревьев одно тоже может дать много пуха. Гарантии нет. А если аллергию вызывает не тополь, то что тогда? С апреля по июнь начинают цвести такие деревья, как липа, клен, тополь, ольха, береза, орешник, каштан, некоторые хвойные растения. В разных странах свои причины не любить весну. Аллергиков все больше, и появилась необходимость вот в таких сайтах с аллергопрогнозами. В России, например, сейчас главный аллерген – это береза. У нас она уже цвела.
Примерно 40% населения земного шара страдает от аллергии. Пик цветения приходит на конец апреля и май. Чаще всего и сильнее всего растения пылят в сухую и теплую погоду. Пыльцу почти не видно, но улететь она может на 500 километров. Так что если у вас под окном растет, например, тополь, не значит, что вы чихаете из него. Может, это что-то из Каменки прилетело. Чтобы выяснить, из-за чего у вас чешется в носу, взгляните на онлайн-карту аллергенов. К сожалению, на популярных картах Приднестровья и Молдова белые пятна. Они не отслеживаются. Но информацию можно найти на некоторых погодных сервисах. Вот один из них показывает: на выходные в воздухе Тирасполя очень высокий уровень пыльцы с деревьев и средний с трав. Можно ориентироваться и на украинские специализированные сайты. Смотрим, что пылит в соседних областях. В Одесской области, а значит и у нас, цветет платан, шелковица, грецкий орех и одуванчик. Точно определить, на что отреагировал организм, могут только врачи. Для диагностики данного заболевания используют кожно-аллергическое тестирование. Данную процедуру проводит врач-аллерголог в специально оборудованном кабинете, нанося на предплечье растворы аллергенов и наблюдая за реакцией кожных покровов. Если будет покраснение и отек, это говорит о том, что положительная реакция на данный аллерген. Какой приятный запах скошенной травы еще и после дождя. Мы в парке Победы, рядом с нами работает спецзеленстрой. Вот здесь скосить траву еще не успели. У нас здесь растут полевые цветы, вот есть и одуванчики, смотрите, какие большие. Это, кстати, аллерген. В этом году весна влажная, дождей много. С одной стороны, для аллергиков это хорошо, воздух чище, а с другой плохо. Чем больше дождя, тем выше растет трава. Вот здесь примерно по колено, даже выше. Косят траву в городе примерно 3-5 раз за сезон. Растет она одновременно везде, и скосить сразу всю не получается, не хватает рабочих рук. Но и косят ее не для аллергиков, хотя и им тоже хорошо. Для того, чтобы были чистые, ровные, красивые газоны, для того, чтобы не было клещей и чтобы люди с удовольствием гуляли и наслаждались красотой этого парка. А что касается деревьев, высаживают ли их, учитывая пожелания аллергиков? Агроном Татьяна говорит, жалоб или просьб срубить дерево из-за аллергии никогда не было. Да и правила высадки деревьев в городе создавали в то время, когда аллергия не была проблемой для тысяч людей. Мы придерживаемся учета правил, которые есть, свод правил, в котором прописано ряд пород, которые можно высаживать на территории города. В этих правилах что-то про аллергию есть? Да, там прописано не про аллергию, а прописано про деревья, которые нежелательно высаживать на территории города. Это тот же тополь, это деревья плодовых культур. Что делать, если в воздухе, перед глазами и даже под ногами всюду аллергены? Вариантов несколько. Аллерген-специфическая иммунотерапия – это единственное, но долгое, затратное и не всегда приятное лечение. Второй вариант – лечить симптомы и пережидать дома. И, наконец, третий – полюбить весну хотя бы за дождливые дни и за то, что за ней всегда следует лето. Если, конечно, у вас нет аллергии на амброзию, но это уже совершенно другая история. Регина Васильчук, Михаил Белый, Дмитрий Ягодкин. Отражение.